Ехал клиент на ремонт замка зажигания Honda Accent. Он тут чуть-чуть пытались его снимать, он чуть-чуть поломался. Чуть-чуть палку. Да, чуть-чуть палку пихнули. Сейчас будем все это дело восстанавливать. Закончили ремонт замка зажигания Honda Accent. Все собрали. Замок целый. Теперь заводится он не палкой, а ключом. Все, понадобятся услуги наши, обращайтесь. Мы находимся на Зорге 22.